Kementerian Pertahanan Rusia merilis sebuah video yang memperlihatkan momen saat pesawat serang Su-25 Angkatan Udara Rusia menghancurkan benteng angkatan bersenjata Ukraina di zona tanggung jawab kelompok pasukan pusat. Rekamannya diunggah di akun Telegram @moderasia pada Sabtu 11 Mei 2024. Angkatan Udara Rusia benar-benar bekerja keras dalam menghancurkan kelompok musuh. Kali ini, serangan Rusia dilakukan dengan rudal pesawat tak terarah pada koordinat tertentu. Seperti yang terlihat dalam rekaman, militer Rusia meyakini serangannya menewaskan semua yang ada di titik target. Hingga video ini beredar, beragam komentar diberikan warganet. Operator drone FPV dari Asosiasi Sibera terus menerjang posisi musuh dengan serangan-serangan mematikan. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Sabtu 11 Mei 2024. Tepatnya di arah Avdiivka, militer Rusia menjatuhkan rentetan bom granat di posisi musuh. Jauh sebelum melancarkan aksinya, terlebih dahulu militer Rusia mencoba mengidentifikasi posisi target. Meski di tengah hutan sekalipun, pasukan Rusia tetap bisa menjangkau tempat persembunyian sekelompok tentara Ukraina. Granat yang dilemparkan Rusia seketika membuat para prajurit musuh panik, sehingga mereka tak lagi memikirkan rekan seperjuangannya yang terluka dan menjadi korban. Hingga video ini beredar, beragam komentar diberikan warganet. Rekaman penghancuran pos pengamatan angkatan bersenjata Ukraina di dekat perbatasan ramai beredar di media sosial Telegram pada Sabtu 11 Mei 2024. Seperti biasa, militer Rusia menggunakan amunisi berkeliaran atau drone FPV untuk menghancurkan targetnya. Tampak dalam rekaman tidak hanya satu drone yang dioperasikan militer Rusia. Setelah melalui persiapan yang cukup matang, militer Rusia tidak tanggung-tanggung langsung menyerbu pertahanan musuh. Hasilnya seperti yang terlihat dalam rekaman. Hingga video ini beredar, beragam respon diberikan warganet.
Angkatan bersenjata Rusia terus konsisten dalam menghancurkan kelompok musuhnya di medan pertempuran. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Sabtu 11 Mei 2024. Dalam rekaman dapat dilihat momen pasukan Rusia menghancurkan infanteri musuh dan kendaraan lapis baja dengan serangan drone FPV. Setiap kendaraan militer Ukraina yang melintas langsung menjadi sasaran empuk drone Rusia. Semuanya tak berhasil menghindar dari pantauan Rusia. Satu persatu kendaraan militer Ukraina hancur total, seperti yang terlihat dalam rekaman. Hingga video ini beredar, beragam respon diberikan warganet. Inilah rekaman kompilasi serangan Brigade 5 Rusia saat membebaskan pabrik di Krasnogorovka. Rekamannya beredar di Telegram pada Jumat 11 Mei 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, pada tanggal 9 Mei, tepat di hari kemenangan Rusia, tentara dari Brigade ke-5 Rusia mengklaim selesai membersihkan area benteng terpenting Ukraina di Krasnogorovka, termasuk menguasai sebuah pabrik di sana. Hal ini akan memastikan kemajuan lebih lanjut dari unit-unit kita dan akan membawa kota yang telah lama menderita ini lebih dekat ke rumahnya, ke tanah air kita bersama, tulis militer Rusia dalam narasi unggahannya. Rekamannya pun menuai berbagai komentar dari warganet dan diketahui pula hingga kini perang Rusia dan Ukraina memasuki hari ke-808 pada Sabtu 11 Mei 2024.
С 5 по 10 мая в ответ на попытки киевского режима нанести ущерб объектам российской энергетики и промышленности вооруженными силами Российской Федерации нанесено 27 групповых ударов высокоточным оружием большой дальности морского и воздушного базирования, в том числе аэробаллистическими гиперзвуковыми ракетами «Кинжал» и беспилотными летательными аппаратами, в результате которых поражены объекты энергетической отрасли, предприятия военно-промышленного комплекса и железнодорожной инфраструктуры Украины. Кроме того, поражались средства противовоздушной обороны, арсеналы, базы горючего, цеха производства и ремонта безэкипажных катеров и беспилотных летательных аппаратов, пункты временной дислокации нацформирований и иностранных наемников, а также скопления живой силы и военной техники Вооруженных сил Украины на железнодорожных станциях погрузки. В течение недели подразделениями западной группировки войск освобождены населенные пункты Котлеровка и Кисловка Харьковской области, а также нанесено поражение формированием 9 бригад противника в районах населенных пунктов Стельмаховка, Новоселовская Луганской Народной Республики, Новосадовое Донецкой Народной Республики и Синьковка Харьковской области. Отражены 14 контратак штурмовых групп 3 бригад Вооруженных сил Украины и бригады Нацгвардии в районах населенных пунктов Крахмальная Харьковской области, Червоная Деброва Луганской Народной Республики и Григоровка Донецкой Народной Республики. Потери противника за неделю на данном направлении составили до 1015 военнослужащих, 3 танка, из них 2 «Леопард» производства ФРГ, 5 боевых бронированных машин, в том числе бронетранспортер М113 производства США, 5 автомобилей и 23 орудия полевой артиллерии, в том числе 5 западного производства. Также уничтожена станция контрбатарейной борьбы производства США. Подразделения южной группировки войск в ходе ведения активных боевых действий продолжали продвижение в глубину обороны противника. Нанесли поражение живой силе и технике 2 штурмовых, 8 механизированных бригад Вооруженных сил Украины и 3 бригад теробороны в районах населенных пунктов Спорная, Андреевка, Елизаветовка, Курдюмовка, Победа и Григоровка Донецкой Народной Республики. Отразили контратаку штурмовых групп механизированной бригады Вооруженных сил Украины в районе населенного пункта Красная Донецкой Народной Республики. За неделю противник потерял на данном направлении свыше 1985 военнослужащих, 3 танка, 6 боевых бронированных машин, в том числе БТР М113 производства США, 26 автомобилей, 35 орудий полевой артиллерии, из которых 13 переданы Украине западными странами. Кроме того, уничтожены 2 станции контрбатарейной борьбы производства США, а также 3 полевых склада боеприпасов. Подразделения группировки войск «Центр» в результате успешных действий освободили населенный пункт Новокалиново Донецкой Народной Республики, нанесли поражение формированием 12 бригад Вооруженных сил Украины и отразили 48 контратак противника в районах населенных пунктов Семеновка, Соловьева, Очеретино и Нетайлово Донецкой Народной Республики. За неделю на данном направлении Вооруженные силы Украины потеряли более 2360 военнослужащих, 4 танка, из которых 1 «Леопард» производства ФРГ и 2 «Абрамс» производства США, 16 боевых бронированных машин, в том числе 2 боевые машины пехоты «Брэдли» производства США и боевая машина пехоты «Мардер» производства ФРГ, 32 автомобиля, 30 орудий полевой артиллерии и боевую машину реактивной системы залпового огня «Вампир» чешского производства. Подразделения группировки войск «Восток» улучшили тактическое положение и нанесли поражение формированием 2 механизированных бригад Вооруженных сил Украины и 2 бригад теробороны в районах населенных пунктов Урожайное, Старомайорское, Водяное и Причистовка Донецкой Народной Республики. За неделю потери противника на данном направлении составили до 860 военнослужащих, 7 танков, 8 боевых бронированных машин, 19 автомобилей и 17 орудий полевой артиллерии. Подразделениями группировки войск «Днепр» в течение недели нанесено поражение живой силе и техники 3 бригад Вооруженных сил Украины, а также бригад морской пехоты, теробороны и Нацгвардии Украины в районах населенных пунктов Золотая Балка, Токаревка, Ивановка, Михайловка, Тегинка, Степное Херсонской области и Павловка Запорожской области. Отражена контратака штурмовой группы 118-й механизированной бригады севернее населенного пункта Работино Запорожской области.
За неделю на данном направлении противник потерял до 240 военнослужащих, 9 автомобилей и 20 орудий полевой артиллерии, из которых 11 М777 производства США. Ракетными войсками, артиллерией и беспилотными летательными аппаратами группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации уничтожены склад ракетного вооружения западного производства в районе города Одесса, радиолокационные станции зенитно-ракетного комплекса С-300, а также обнаружение сопровождения воздушных целей П-19. Кроме того, поражен склад топлива Объединенного центра материально-технического обеспечения Вооруженных сил Украины. Авиация и средствами противовоздушной обороны сбит самолет Су-27 Воздушных сил Украины, а также уничтожены 3 оперативно-тактические ракеты «Атакамс» производства США, 17 управляемых авиационных бомб «Хаммер» производства Франции и «Джи-Дам» производства США, 30 реактивных снарядов GLSDB, «Хаймерс», «Ураган» и «Вампир», а также 163 беспилотных летательных аппарата. В течение недели на линии боевого соприкосновения сдались в плен 13 украинских военнослужащих. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 594 самолета, 270 вертолетов, 23 905 беспилотных летательных аппаратов, 512 зенитных ракетных комплексов, 15 964 танка и других боевых бронированных машин, 1282 боевые машины реактивных систем залпового огня, 9437 орудий полевой артиллерии и минометов, а также 21 570 единиц специальной военной автомобильной техники. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.